На дворі, як ви бачите, нормальна українська погода. І в будинку офіцерів зібралися люди, які люблять реп, люблять відпочити під новий рік і до нового року. Всередині знаходиться наш агент Сергійко. Він не любить, коли я так називаю, але нічого, ви йому то не кажіть. Ну він сам розкаже. Поїхали. 23 двадцять грудня за тиждень до нового року. в Будинку офіцерів відбулася Потужна вічіка під назвою репту, золота 2008». Організатори Джудіра Records постарались на славу. У тусовці взяли участь ZQ LSD, Сила слова, Театерноа, Сіома, Хіппо Фэмлі та МСІБІС. Вот тоже любимые мои друзья. сейчас мы находимся в самом центре тусовки, рэп пати рэп тусовка. И хотелось бы взять интервью у организаторов сегодняшней тусовки. Это Гурт ZQ. Вот я надеюсь народу понравилось вот наше пати сегодняшнее. Мы приложили много усилий для того чтобы его сделать. И мы потратили много времени. И мы так же самые группы которые выступали потратили свои силы деньги на дорогу и так далее. И я думаю, что всем группам понравилось и всему народу понравилась сегодняшняя пати. Ну а сейчас мы идем интервью у нашего запрошенного гостя с Хмельницкого, это МС Бес. И МС, как вам понравился наш захід и как вам вообще Каменец-Подильский? Но на самом деле город этот очень замечательный, здесь самые приятные и позитивные люди, которые дарят хорошее настроение. И с этим городом у меня просто особые воспоминания, я здесь учился. И сегодняшняя вечеринка просто как бы напомнила мне что-то из прошлой жизни и подарила мне радость, счастье. И я хочу очень поблагодарить ZQ за наше сотрудничество, за нашу дружбу. люди, как хочу я в Нью-Йорк, Нью-Йорк.

зараз перед нами стоит участник гурта Hip Hop Family, Мы Хмельницкий. Мы одни сказали, что вы выступали на конкурсе Червона Рута. Спасибо, конечно, что пригласили нас в свой город. Вот. И первым шагом это был выигрыш Червоной Руты в Мисто Хмельницкому. Вот. А потом в Киеве, это наша гордость, то, что мы прошли финал. Вот. И гала-концерт будет в городе Черновцы на 20-летие Червоной Руты. Это будет показываться по телевидению. Это большой прорыв для города Хмельницка. И еще раз спасибо за эту движуху, это просто показало молодежи, что хип-хоп до сих пор существует, и он имеет силу, и э, что э, стереотипы о рэп музыки наконец-то меняются, ведь нас очень много, и стилей еще больше. Спасибо огромное. действий действие называется танцевальное шоу за участниками худийских команды по танцу Саус Баспи Бойс. Новый стайл нашей культуры В цьому словами, фігури, які Відсідали це залишили, задоволені, допомогою, але терпіні чекають наступної тусовки. З вами була програма Відео Кадрів.